В черной редьке оптимально сбалансированный витаминный комплекс. В овощи присутствуют витамины В1, В2, В5, В6, С, А, ПП, Е, К, бета-каротин. Также в ней содержатся микро- и макроэлементы, представленные калием, натрием, кальцием, железом, магнием, йодом, фосфором. Черная редька является самой горькой, но самой полезной из всего семейства капусты, включая белую редьку. Регулярное употребление черной редьки улучшает кровообращение стенок желудочно-кишечного тракта, устраняет проявление дисбактериоза и убивает патогенную микрофлору. Значительно снижает вероятность застоя в желудке и кишечнике, когда пища гниет или бродит. Корнеплод стимулирует выделение желчи, обеспечивая профилактику желчекаменной болезни. Черная редька обладает разносторонним влиянием на организм человека. Эффективно справляется с вирусами и простудой, является природным антибиотиком, проявляет иммуностимулирующие действия, освобождает сосуды от плохого холестерина, помогает выведению солей и воды, улучшает работу желудочно-кишечного тракта, имеет легкий слабительный эффект, снижает артериальное давление и так далее. Сок редьки очень полезен женщинам при мастопатии, фибромиоме, патологических изменений тканей молочной железы. Для профилактики аденомы мужчины должны включать в рацион блюда из черной редьки. Самый известный, часто используемый рецепт лекарства из черной редьки – это смесь сока корнеплода и натурального меда, который применяется не только для избавления многих недугов, но и для общего оздоровления организма, насыщая его энергией, особенно в зимний период. Как избавиться от кашля с помощью редьки и меда? Вырезать корнеплодье углубления, заполнить медом, накрыть кусочком редьки и настоять 4 часа. Сок слить и пить по 1 столовой ложке 3 раза в день. Черную редьку нельзя употреблять людям с заболеваниями желудочно-кишечного тракта, гастрите с высокой кислотностью и язвой, особенно в стадии обострения. Не рекомендуется прием корнеплода больными, страдающими от колита и повышенного газообразования. Употребление сока после перенесенного инфаркта, органических заболеваний сердца и сосудов возможно только после консультации с врачом. Противопоказано лечение черной редьки при мочекаменной болезни, других нарушениях мочеполовой и диагностирование воспалительных процессов в почках. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.